Вітаю вас. Сьогодні ми продовжуємо знайомити глядачів в програми Поговори про мене, цій дитині потрібна родина з учасниками першого відбіркового туру сьомого регіонального фестивалю Мама Плюс Я. Я хочу нагадати всім нашим телеглядачам, що в цьому році фестиваль Мама Плюс Я розпочався відбірковими турами. Вісім спеціальних комісій протягом травня відберуть кращих учасників гала-концерту, який відбудеться у вересні цього року. У нас пройдет такой прекрасный конкурс, где примут участие дети приемных семей, детских домов семейного типа, из опекунских семей. И я думаю, что самое главное не победа в этом конкурсе даже, а участие этих детей в нормальной детской жизни. Спасибо тем семьям, которые воспитывают детей и отдают свою часть тепла и часть души для того, чтобы эти дети выросли хорошими, нормальными детьми. Для того, чтобы сделать нашу команду сильнее, нам нужен тренер, который бы нас обучал бы черлидинга и церковного обучения. У нас самоучение. у нас команда называется Пума вообще, ну, типа по Мы уже занимаемся, ну, 6 лет. Типа черлину, а по церковому мы только начали. Ну, чтобы я стала звездой, стала, ну, как, ну, чтобы меня все знали в Украине и во всем мире. Впечатление очень радостное, что благодаря родителям мы смогли все выиграть. Сначала мы с мамой пели не очень, ну, ну мы вдвоем, с твоем, с Валерией, не очень хорошо пели. А потом мама ну, сказала нам замечание, потом она как начала петь, и нам сразу стало ну, ясно, как надо петь. Я хочу сказати, що мабуть, це і в майбутньому буде хорошою доброю традицією проведення таких регіональних фестивалів. Здорово ж такий фестиваль є. Ви бачили, скільки сьогодні дітей було присутні, скільки було глядачів. Люди з задоволенням прийшли на сьогоднішнє міроприємство. І я думаю, в майбутньому у нас буде продовження таких фестивалів. Сегодня программа «Поговори обо мне» с отборочным туром для фестиваля «Мама плюс я» уже в Непродержинске. Нам предстоит отобрать лучших участников этого региона. Именно они будут показывать свои таланты на финальном конкурсе фестиваля «Мама плюс я» в сентябре. Я буду в составе жюри, и мне было бы очень интересно узнать, чем они удивят нас сегодня. Ты занимаешься вокалом? А, ну, я училась пять год. Какие песни у тебя еще есть в репертуаре? Народные, украинские. Василечка, тату, школа. А кто тебе сделал такой шикарный костюм для выступления? Этот костюм мне мама мне пошила мама для выступления. читала гуморески. А что ты будешь готовить на финальный конкурс фестиваля? Ну, я, конечно, рад, что я победил. И на финальном конкурсе я, я собираюсь читать гуморески, только более серьезнее подготовиться. Моя победа я могу, хочу присвятить своим родителям. Потому что, если бы не родители, я б, победу так и не получила бы. Кем ты хочешь стать будущим? И свяжешь ли ты свою профессию с искусством? С искусством я еще не знаю, как буду ли связывать свою судьбу, но с кухней я точно буду связывать свою судьбу, потому что мне очень нравится готовить, и я планирую ну, хотя бы выучиться, а потом уж работать в каких-то ресторанах. Какие блюда ты больше всего любишь готовить и какие твои любимые блюда? И твоих родителей? Ну, у нас в семье нет таких любимых блюд. У нас все любят. Ну, когда пеку, когда жарю, когда варю, когда э, на пару делаем. А со скольки лет ты готовишь? Наверное, лет десяти. Ну, у меня была тянучка к продуктам. Я тебе желаю удачи и победы на фестивале! Принимаем участие в фестивале Мама плюс я уже неоднократно э, приезжали в Днепропетровск на заключительные концерты, этого концерта И вот когда обратились, э, организаторы обратились к нам с просьбой, что на базе нашего учебного заведения провести отборочный тур, мы с радостью согласились. Потому что талант детей раскрывается тогда когда взрослые понимают ребенка, когда взрослые относятся к детям с открытым сердцем. И у нас в школе много деток в этом году даже взяли в приемные семьи. И общаясь с родителями, мы видим, что дети в семье растут. Растут не только физически. Растут они и творчески. Они рады, что они вместе, что они кому-то нужны, что э, заметили их возможности, способности. Пусть это не звезды великие, но ребенок раскрывается. И ребенок растет. Это самое главное. закончился очередной отборочный тур. И я очень рада, что талантливых детей у нас много. Все эти дети из приемных семей и детских домов семейного типа. У них уже есть мамы и папы, братья и сестрички. И мне очень бы хотелось, чтобы сирот в нашем городе стало намного меньше. Если говорить о том, что, какая профилактика, да, какие возможности лучше повлияют на дальнейшую среду развития э, здоровых семей, да, антисиротства, антисиротства в стране, то я считаю, что, безусловно, э, на сегодня э, нужен целый спектр действий. Да, это не только поддержка родителей, поддержка материнства с самого начала, да, это, безусловно, важно. Безусловно, также важным является и среда, среда, в которой растут дети, среда их увлеченности, да, среда развития национального спорта, да, национальной культуры, когда попадают дети, могут себя, себя реализовать. Да. Ведь только сейчас да, по чуть-чуть-по чуть-чуть начинают возрождаться те спортивные школы, которые были сотни, остались десятки. Театры, которые, к сожалению, зачастую просто по своим финансовым барьерам входа, они просто недоступны для этих семей. Поэтому считаю, что э, помощь государства на законодательном уровне должна э, позволить многодетным э, семьям и детям получать льготы или бесплатные абонементы в спортивные секции, или э, определенные возможности для того, чтобы дети с детства не были предоставлены себе. Да, потому что лучшая культурная среда, в которой они растут, смотрят на других детей, смотрят на благополучные семьи, позволяет им не быть обездоленными, позволяет им брать пример. Это, в общем-то, будет будущим лучшим способом а, получить здоровые семьи. Якщо ви ще не стали учасником першого відбіркового туру сьомого регіонального фестивалю «Мама плюс я», телефонуйте до нашої редакції у Дніпропетровськ 789 2525. 25. Зараз ви бачите на своїх екранах телефони державних установ. Якщо виникло бажання допомогти або вам необхідна фахова консультація, телефонуйте. Звертайтесь і до нашої редакції за телефоном 789 25 25. Пам'ятайте, маленька допомога краще, ніж велике співчуття. Особлива вдячність за благодійну допомогу народному депутату України Андрію Федоровичу Шипкову.